Здравствуйте, уважаемые подписчики! Сегодня у нас на небольшом обзоре печь Fireway Matisse. Это новая печь от отечественного производителя. Вот такая вот печка, достаточно аккуратное исполнение. У печи очень хорошая покраска. Изменили они технологию покраски производитель. И теперь печка смотрится интереснее. И сборка с этим достаточно аккуратно, нигде не торчит никакого силиката, вполне может поспорить с именитой печкой Гучча. Давайте заглянем, вот так открывается дверца. У этой печи, значит, ее мощность 10 киловатт. Размеры печи вы можете посмотреть в описании, в характеристиках. Печь без колосниковой решетки, как вы можете заметить. Есть она оборудована дожигом. И в чем преимущество такой системы? Эта печка должна очень хорошо регулироваться. Мы будем еще производить обзор этой печи, будем прожигать ее у нас в тестовой лаборатории. Вот будем сюда вот ее подключать и уже посмотрим. То есть, но в принципе, да, при такой системе горения вот тут вот так вот осуществляется регулировка подачи воздуха. Эта печь должна очень хорошо регулироваться и долго гореть. Вот тут есть, соответственно, регулировка обдува стекла, чтобы стекло не коптилось. Верхнее и заднее подключение. Можно посмотреть отбойничек, да, здесь. Данная печь сейчас продается за 46 990, грядет подорожание, так что рекомендую поторопиться и не затягивать покупку. Очень интересный экземпляр. Да, и эта печь скопирована, если я не ошибаюсь, гораздо более дорогой для Нордики. Ждите полного обзора.